Даже не успели посмотреть ты с тобой. И не узнать теперь вкус твоих губ. Я едва коснулся твоих рук, и по мне мурашки, словно звук. Навсегда запомню твой аромат. Лишь Нью-Йорком, куда ведет нас с тобой наш кофе пополам. Окунусь я с головой. Я хотел бы и вновь просыпаться по утрам и видеть пред собой эту мисс Мадам. Как забыть эту мисс Мадам? Звезды брошенные опять к ногам. Как забыть эту мисс Мадам?